Привет. Я вышла на улицу посидеть у себя во дворике, возле бассейна, с ноутом, поплавать на какие-то работы. Но у меня начал перезагружаться компьютер, поэтому сегодня я рассказываю историю про свою подругу, которую мы сегодня назовем Покахонтас, о том, как она связалась с самым настоящим маньяком-убийцей. Дун-дун-дун. История длинная. Присаживайтесь. История про мою подругу Покахонтас. Ее не звали Покахонтас, но то имя, по которому я ее знала, также не являлось ее настоящим именем, потому что она приехала из Таиланда. У нее было очень сложное непроизносимое тайское имя, и она придумала себе американское имя. И она была такая красивая, самая настоящая Покахонтас. Мы с ней вместе работали в ресторане. Когда мы познакомились, мне было, наверное, 23, а ей 24. Тайка, длинные, черные, шикарные волосы, огромные губы, огромная грудь, а все остальное, честно, обычное. Стройная, какие-то там глазки, какие-то там ножки, но что-то в ней такое было невероятнейшее. Она была просто невероятно экзотичная, шикарнейшая женщина. Когда мы с ней познакомились, она жила со своим бойфрендом, который был полицейским в Нью-Йорке. Мы работали в маленьком ресторанчике. Ничего особенного, но как бы и не забегаловка. Ресторанчик находился в районе, который называется Hell's Kitchen. Это район возле Бродвея, возле всех бродвейских театров. Поэтому этот ресторанчик находился там уже 20 лет, и все приходили. Во-первых, приходили просто местные люди, которые там жили, пообедать, поужинать, не позавтракать. И приходили люди перед тем, как они шли в театр, и после того, как они возвращались из театра. Было всегда весело, было классно. В этом районе ресторанчиков миллиард просто. Вот на нашем же блоке, вот знаете, да, нью-йоркские коротенькие эти улочки, коротенькие блоки. На нашем блоке было 7 ресторанчиков с нашей стороны. Вот они все от двери к двери, от двери к двери. И они все были маленькие. И нам на всех хватало всегда клиентов. Через дорогу было еще 5 ресторанчиков. Если зайти за угол, там еще 200. Мы все друг дружку знали, все, кто в этих ресторанчиках работали, мы были плюс-минус одного возраста, и, конечно же, никто из нас не особенно хотел работать в ресторанах. Нам всем нравилось иметь возможность что-то зарабатывать. Работа, на самом деле, была достаточно приятная и веселая, но все хотели быть кем-то другим. Очень многие были актерами, очень многие хотели хер пойми кем стать, но точно не оставаться здесь. Поэтому, когда после работы мы часто собирались, ходили друг к другу в гости, кто свой ресторанчик уже закрыл, кто открывается попозже, кто закрывается пораньше, и мы все перекочевывались из одного места в другое. Все с огромнейшим удовольствием общались и дружили, потому что все прекрасно понимали, что это временно, что вот эта часть нашей жизни, она закончится, и очень важно ей насладиться и не воспринимать ее всерьез. Но Кассандре никогда нельзя с нами было ходить никуда гулять. Блин, какой Кассандре? Я же решила Покахонтас ее сегодня называть. Все, ладно, Кассандра, ее настоящее имя. Ну, не настоящее, ее тайское имя было какое-то, а американское имя она себе придумала Кассандра. Рассказчик года. Короче. Кассандре никуда нельзя было с нами ходить гулять, потому что ее злой бойфренд полицейский никуда не отпускал. Они вместе были уже пару лет, они жили вместе. Он был самый настоящий полицейский, такие, которые ходят по улицам Нью-Йорка, иногда на лошади. И даже когда его не было дома, ей все равно никуда было нельзя. Он был очень некрасивый, он был очень мерзкий, скользкий тип. И, наверное, он боялся, что она от него уйдет. Она уходить от него особенно не собиралась. Он действительно был ее, наверное, билетом в какую-то жизнь более стабильную. Кассандра приехала в Америку, когда ей было 8 лет. Она родилась в Таиланде. У нее есть младшая сестричка, мама и папа. Но когда ей было 8, мама сказала: я заебалась жить в вашем блядском Таиланде, тут ничего нету. Нашла себе какого-то американского хахаля и уехала жить в Нью-Йорк. Пару лет, по-моему, ездила туда-обратно, потом решила привезти детей. Вышла замуж в Америке, получила документы, привезла Кассандру, ее младшую сестру,
И вы не поверите, за ними поехал их папа. Папа долго-долго собирал деньги. Наверное, на это у него ушло лет 5 или 6. Он смог приехать кое-как, нелегально, хрен пойми, как приехать в Нью-Йорк, просто чтобы быть со своими детьми. Я с ним была знакома, и вот последние 10 лет он жил в Нью-Йорке нелегально, работал в прачечной, снимал какой-то маленький угол, но он всю жизнь был рядом со своими детьми. Он помогал им делать уроки, он готовил их к каким-то их первым свиданиям, потому что маме, конечно же, было пофиг, у мамы началась новая жизнь. Но нужно дать ей должное, конечно, благодаря тому, что она привезла детей в Америку, у них все сложилось. Хотя, сейчас посмотрим. Кассандре очень сложно это все давалось, потому что ее младшая сестра приехала в Америку, когда ей было там 3 или 4 годика. В таком возрасте ты еще, конечно же, ничего не понимаешь. У тебя все классно, у нее было все нормально. А Кассандра приехала в 8 или в 9, когда она уже была странная в школе в Нью-Йорке. Она плохо говорила по-английски. Она не знала современной музыки, что там у них было модно в то время, какие тамагочи и какие кроссовки были самые модные. Поэтому с ней, конечно же, никто не дружил. Она очень расстраивалась, ей было очень-очень одиноко, но она решила продолжать учиться, друзей у нее особенно не было. Она хорошо отучилась в школе и решила пойти учиться на преподавателя младших классов. Жить себе спокойненько свою жизнь, заниматься своими делами. И вот у нее появился такой бойфренд, который хорошо зарабатывает, полицейский зарабатывает нормально, предложил ей жить вместе, но как-то ничего не шло ни в какую сторону. Отношения у них были очень странные, они не были плохие, но в те редкие вечера, когда мы с ней сидели, выпивали, когда мы закрывали ресторанчик вдвоем, закрывали дверь на ключ, наливали себе винишко и сидели, болтали о жизни. Она часто рассказывала, что она очень-очень его любит, она очень за ним скучает, очень переживает за него всегда, работа у него опасная, но самое лучшее время, которое они проводят вместе, это когда он возвращается с работы, раздевается догола и идет в туалет какать. А в Америке, вы, возможно, знаете, в Нью-Йорке у тебя ванна и туалет в одном помещении обычно находятся. Поэтому пока он сидел на унитазе, долго. Кассандра садилась рядом с ним на край ванной, и они делились тем, как у них прошел день. Это было лучшее время, которое они проводили вместе. Большая часть их отношений из этого как бы и состояла. В какой-то раз Кассандра закатила ему огромную истерику о том, что уже давно пора было бы пожениться. Она хочет детей, она хочет семью, они давно вместе, у него стабильная работа, она заканчивает свой универ, и ее уже приняли в сентябре выходить на работу. В школу. На что он рассмеялся и сказал, что никогда на ней не женится. Потому что, во-первых, он не хочет узкоглазых детей, а во-вторых, он же полицейский, у него будет большая пенсия, если с ним что-то случится. И он бы хотел, чтобы эта пенсия досталась не Кассандре, а его семье. Кассандра очень расстроилась, не знала, что ей делать. Поэтому мы решили с ней напиться. И в тот же вечер она переспала с парнем, который работал в соседнем ресторанчике. За Кассандрой бегали все, но она действительно была просто секс-бомба. Но всегда вела себя очень прилично, никуда не ходила, ни с кем не выпивала. А тут она пришла домой и рассказала об этом своему полицейскому. Он тут же выгнал ее из дома. Пару недель она покочевала по диванам друзей, а потом нашла себе квартирку рядом с нашим ресторанчиком, недалеко от той школы, в которой она скоро будет работать. И началось лето. Учеба закончилась, работа начинается через 3 месяца. Свободная жизнь одинокой женщины. Пока она размышляла, что она будет делать этим летом, она вспомнила, что у нее в Италии есть какие-то дальние родственники, которые из Таиланда приехали в Италию, и они уже давно зовут ее в гости.
И раз такое дело, свободная, одинокая женщина, целое лето впереди, делать, в принципе, нечего. То есть она работала, ты можешь работать 3-4 дня в неделю. Притом она очень много воровала, поэтому денег ей хватало. И она согласилась. Позже мы 2 недели бегали с ней по магазинам, а я, Кассандра, и наша 3-я подружка, которая тоже с нами работала, выбирали ей самые сексуальные бикини, самые модные шляпки, какие-то шарфики и сумочки, потому что в Нью-Йорке мы одеваемся, конечно, как бомжи. И мы понимаем, что если в такой одежде она приедет в Италию, то она точно одна из нее уедет. Кассандра возвращается через 2 недели, влюбленная. Ее тетя привела ей парня. У них в Италии огромная семья, много друзей, много знакомых, и брат соседа, племянник, троюродный бывший коллега чей-то оказался высокий блондин, который играет в футбол и преподает в местном университете. Мечта, а не мужчина. Кассандра рассказывала нам, как они познакомились, как он посмотрел ей в глаза, как он первый раз пригласил ее сходить на кофе, как первый раз они пошли поужинать, как он заезжал за ней на Веспе, как он держал ее за руку и как сладко он ее любил ночами. Мы слушали, раззявив рты. Она рассказывала в таких деталях. Первый раз в жизни у нее были хорошие, радостные, романтичные отношения, настоящая романтика. Она рассказывала долго и много. Нам очень быстро надоело. Мы очень сильно завидовали. И, честно, сидели уже с другой девчонкой, ждали, когда это все закончится. Это же, так же не бывает. Он в Италии, ты здесь. Конечно же, тут сейчас, все уже. Хватит. Пойдем вон с нами поддерживать другие разговоры о том, как нам кто-то там не написал или не отвечает на наши звонки. А у этой заразы ничего не заканчивалось. Они созванивались, переписывались. Он писал ей настоящие письма, присылал открытки и фотографии. Приехал в Нью-Йорк на Новый год. И на следующее лето они планировали очередную поездку в Европу на 6 недель. Все, что Кассандре нужно было сделать, это купить себе билет на самолет и билет домой-обратно. В Европе он полностью планировал 5 стран, 20 городов. Он выбирал, куда они пойдут, что они будут делать. Он везде был, он все знает, и он хочет показать ей the good time, показать ей, как хорошо можно проводить время в Европе. Возможно, чтобы когда-нибудь она и приехала. Она начала задумываться, а может что-то... Действительно, отношения длятся долго. Я еду на целые 6 недель. Так долго вместе мы еще не были. Посмотрим, говорит, посмотрим. Мы отправляем ее в Европу. Опять. Но в этот раз уже надолго, в этот раз уже на целых 6 недель. Отправляем и условно забываем про нее, пока она не вернется. 6 недель в Нью-Йорке – это очень много времени. Это можно состариться за это время. Пока не проходит буквально недели 2-3, и я работаю в ресторанчике, и кто-то мне говорит: «О, я вчера Кассандру видел, что она сегодня не работает, она же обычно работает по пятницам». Я такая: в смысле? Наверное, нет, чувак, наверное, обознался. Говорю: нет, она в Европе. Проходит еще пару дней, кто-то опять говорит: где-то Кассандру видели. Она живет совсем рядышком, то есть вот все как бы совпадает. Мы начинаем говорить с этой девчонкой, такие: что, там как? Она тоже слышала, что Кассандра вернулась в Нью-Йорк, а нам почему-то не сказала. Мы посидели, подумали. С одной стороны, конечно, хочется уважать ее решение. Мы подруги, но мы не самые близкие закадычные подруги. То есть она не должна была нам говорить. Возможно, нужно уважать ту дистанцию, которую она хотела выдержать. Если бы она хотела, она бы нам уже позвонила. Но прошло еще пару дней, и мы поняли, что, наверное, это не самый дружеский поступок. Поэтому мы пошли подстерегать ее у нее под домом. И встретили ее. Затащили ее в бар за углом. И говорим: слушай, ты же знаешь, что мы тебя любим. Ты же знаешь, что... да, конечно, мы завидуем, и иди нахер со своим итальянским любовником. Но если у тебя что-то случилось, ты же всегда можешь нам позвонить. Мы же могли встретиться просто, или мы за тебя переживаем, и мы тебя любим. Что случилось? Рассказывай. Мы очень уважаем твою личную дистанцию, но давай, рассказывай, что случилось.
Она говорит: девочки, честно, я не хотела вам звонить, но я не знаю, что произошло. Поэтому я 300 раз хотела поднять трубку и позвонить вам обеим, но я не знаю, что вам сказать, потому что я сама не понимаю, что случилось. Все было хорошо. Они переписывались, созванивались до самого дня поездки. Она прилетела, он ее встретил, но встретил немножко грустный, уставший. Она думает, ну бывает. Они приехали в свой первый город. Он был уставший и не хотел никуда идти. У них были планы, прогулки по городу, по местным уличным рыночкам, романтические вечера, ужины, кофе, бранчи, коктейли, секс. Но ничего из этого не было. Она думает, ну ладно, с кем не бывает. В ее сердце она пытается уже примерить, как будет выглядеть настоящая жизнь с этим человеком. 6 недель — это ведь не только романтика. Люди устают, люди болеют, у людей бывает плохое настроение. Он хоть не срет голый час на унитазе, пока она сидит на быльце в ванной, как курочка, пока он рассказывает ей, как у нее дела. И уже хорошо. Ну что тут такого? Они приезжают во второй город. Становится немножко мрачнее. Теперь он вообще не хочет никуда не выходить, постоянно лежит в постели и начинает часто задергивать шторы, потому что ему мешает свет. К их третьему городу она решила все взять в свои руки и говорит, ну если я не могу его порадовать, если я не могу его развеселить, то я могу сама пойти наслаждаться этим приключением. Она сама ходила по музеям, она сама ходила на ланч, она сама ходила на ужин, она сама ходила на концерты, а он сидел дома. Он с ней не ругался, он не был обижен, он был просто странный. И в тот день, когда она решила уехать, она вернулась домой с какого-то похода по магазинам. Он сидит в темноте, говорит, можно я погуглю что-то с твоего телефона? Она подумала, что он хочет что-то проверить, ее смс-ской переписки, может, подозрительные. Ну, американские мужчины так делают. Ладно, на. А он сел по-настоящему гуглить. Ничего не нашел и начал у нее спрашивать, читала ли она когда-то Шерлока Холмса. А она не читала. Он начал задавать ей очень странные вопросы про Агату Кристи, про разные детективы. И она говорит, я не знаю, что произошло, но вот этот разговор напугал меня до моих самых костей. И я собрала вещи и тут же уехала. Мы не ссорились, мы не скандалили, мне стало страшно. Ну, послушали такие, ну хрен его знает. Может, он там, влюбился в кого-то там, в другого, а тут уже с Кассандрой договорился, такой, ну ладно, хрен с тобой, поехали, но ему же все это не в радость, а в тягость. А билеты она уже купила. Может, она ему разонравилась, может, он давно не виделись, он перегорел. Ну, бывает, да, обидно, конечно, обидно, но, все. Мы уже и думать про это все забыли. Проходит месяца 3-4. Кассандре звонит ее итальянская тетя. Говорит, как у тебя дела? Очень по тебе скучаю. Наверное, больше не приезжай. Потому что помнишь этого своего? Не помню, как вы звали. Лучиано. Лучиано? Она говорит, вообще, да, вообще что-то припоминаю такое. А тетя говорит, угу. А его только что посадили в тюрьму. За убийство. Оказалось, что он не был преподавателем в университете, он был, хер пойми знает кем, не совсем, наверное, прям уборщиком, но точно не профессором. Профессором был тот человек, которого Лучиано с его другом шантажировали. Когда-то они залезли в его офис и увидели что-то у него на ноутбуке. Мы не знаем, что это. Порно, финансовые махинации, хрен его.
но что-то, что абсолютно точно могло подорвать жизнь профессора, то, что он хотел бы скрыть. И с тех пор Лучиано со своим товарищем шантажировали профессора, что они расскажут всем его большую страшную тайну, либо они могут этот секрет сохранить за определенную плату. Шантажировали они его долго, 1.5 года, пока в какой-то день он им не сказал: вы знаете что, с меня хватит. Соседи ночью позвонили в полицию, когда увидели, что 2 незнакомых людей в крови выносят какие-то чемоданы. Их тут же задержали, и дело достаточно легко и быстро распуталось. Спустя месяц Лучиано написал Кассандре письмо из тюрьмы. Неразборчивым почерком, какую-то бредятину. Много извинялся. Просил, чтобы она дождалась его, несмотря на то, что посадили его на всю жизнь. Говорил, что очень ее любит и хочет, чтобы они были вместе. И попросил прочитать ее историю, которую таким же корявым почерком написал от руки. По сей день, 10 лет спустя, я не знаю, история ли это, которую он написал сам, или это был рассказ, или он это где-то прочитал, или это была чья-то работа или нет. Я буквально полчаса назад пошла еще раз погуглить, есть ли такое на самом деле произведение. Если кто-то знает, расскажите. Потому что в этом произведении мужчина-европеец едет с женщиной откуда-то в поездку в Европу на 6 недель. И они едут в той же очередности, в те же страны и в те же города, в которые ехала Кассандра с этим придурком. Но только вся история написана как внутренний монолог главного героя, который всю эту поездку планирует убить свою спутницу в конце. Когда они идут на ужин, она наслаждается видом и атмосферой, а он в голове у себя думает: какой я молодец, что устроил тебе такое замечательное приключение в твои последние дни. Ты скоро умрешь, но ты этого не знаешь. Какой же я добрейший души человек, что вот такой праздник тебе устроил, чтобы ты насладилась еще хотя бы чем-то, пока, язык не поворачивается. Остается загадкой. Настоящее ли это полупроизведение? Написал ли этот чувак его после того, как все это произошло? Либо до. Планировал ли он убить Кассандру в конце этой поездки? Правильно ли Кассандра испугалась и сбежала оттуда, когда смогла? И были ли деньги, на которую он организовывал эту поездку, деньгами профессора, которого он со своим товарищем убил? Сказать, что Кассандра была в шоке, это сказать ничего. У нее заняло очень много времени вообще понять, что это все реальность, потому что когда ты получаешь звонок с другого конца мира, и там происходит что-то, что ты своими глазами не видишь, тебе сложно воспринять это за реальность. Кассандрин полицейский, бывший бойфренд, очень похудел. Он был такой толстый, потный полицейский. Он похудел, он пришел в форму и приехал жить в Таиланд. Человек, который не хотел узкоглазых детей, нашел себе там какую-то тайку, постит по сей день фотографии. А Кассандра в школе начальных классов начала встречаться с другой учительницей, у которой была бывшая жена, с которой они удочерили девочку. Нормально просто преподаватели младших классов, да, живут. Они долго встречались,
долго ссорились с бывшей женой, проводили время, нужно же было ребенка еще поделить, а потом начали жить вместе. Я поддерживала Кассандру как могла, она была мне достаточно близкой подругой, но вот когда она начала встречаться с другой учительницей, у которой была бывшая жена и ребенок от первого брака, я очень старалась. Я понимаю, что у человека тяжелый период в жизни, и в тяжелые периоды мы все совершаем не самые лучшие поступки для себя. Я очень честно и очень открыто об этом ей говорила. Она на меня очень обижалась, поэтому наша с ней дружба прекратилась, а ее отношения с учительницей продолжились. Вот такая история про, Покахонтас. Так классно придумала она, Тайка, Покахонтас, красивый, и тут, на 3-й минуте штрафной. Все, вот такая история.